Мне бы хотелось с вами поделиться достижениями нового правительства, правительства Гройсмана за последние 100 дней. Первый эффективный удар правительство нанесло по и без того обнищавшему населению. В очередной раз поднял цены на энергоносители и, как следствие, на коммунальные тарифы. Вместо того, чтобы остановить действия закона о декоммунизации в части оплаты услуг населения по переименованию улиц, по перерегистрации предприятий, по изменению и выписке новых документов правительство оставило этот закон без изменений. По предварительным данным, более 5 миллиардов гривен легло на плечи населения, местных общин, представителей малого и среднего бизнеса. А реально один Господь знает, сколько денег придется нам потратить для того, чтобы действие этого закона стало реальным. Дальше. Введение нового закона о замене паспортов на биометрические. Опять все услуги по, перемен... по замене паспортов ложатся на услуги населен... на плечи населения. В среднем 7 раз придется менять паспорт каждые 10 лет. И вот вместо того, чтобы это все оплачивало государство, если государство хочет посчитать, извините, своих людей, да, и четко идентифицировать каждого из нас, то, наверное, это проблемы государства. И, соответственно, государство должно решать эти вопросы за счет именно государственных структур, но не нас с вами. Отдельная заслуга власти состоит в том, что, к сожалению, действие закона об СНД, в части изменения к этому закону, не было перенесено на следующий год. Партия «Наш край» неоднократно выступала с заявлениями, с просьбой перенести действие закона на 2017 год. К сожалению, не было достаточно серьезной информационной кампании, в первую очередь, со стороны государства. И обычная практика, она такая, более 90% населения не читает законы. И люди не понимают, к чему это приведет до сих пор. Вам отдельное слово благодарности за то, что вы, как могли, доносили да, о том, что происходит и произойдет в связи с изменением закона об управлении многоквартирными домами. Но, к сожалению, эта информация недостаточна. Должна быть системная государственная программа. К сожалению, это правительство, как и предыдущее, по-прежнему действует в фарватере оказания услуг коммунальным олигархам, и этим пользуются отдельные чиновники. Пример всего лишь один. Введение формулы «Роттердам плюс». Это яркая составляющая проявления преступной и коррупционной схемы между коммунальными олигархами и отдельными чиновниками. Как считается цена на уголь? Она считается из расчета доставка с Роттердама в Украину плюс цена на уголь. Мы с вами прекрасно знаем, что у нас есть свой энергетический уголь, который может быть и не хорошего качества, но вместе с тем полностью обеспечивает э, потребности в энергетическом угле. У нас есть с вами российский уголь, идут поставки. Есть уголь с ДНР, с ЛНР и есть польский уголь. И тарифная составляющая по сравнению с доставкой из Голландии намного меньше на этот уголь. Вместе с тем, все об этом знают, и правительство должно было 6 до 6 июля собраться и отменить э, это постановление, но никто не собирается. Ведь все на лицо, все понятно. Это нужно олигархам, которые на этом зарабатывают, и их покрывают чиновники. Я думаю, это огромный фронт работы для Генпрокуратуры на бой других правоохранительных органов. К сожалению, за 100 дней Кабинет министров не принял ни одного социального решения. И это очень серьезная проблема можно бесконечно бороться с коррупцией. Коррупция в верхах, она была, к сожалению, есть и будет. И мы с вами видим коррупционные скандалы в развитых цивилизованных странах, только там нули на порядке больше. Но самое простое, что может сделать власть, это бороться с бытовой коррупцией. Потому что если человек не взял, не дал, то второй не взял. Что здесь происходит? И как можно ее победить? Очень просто. Пока мы социально не защитим наших граждан, пока мы не дадим эту возможность, эта коррупция будет бесконечной. И это будет борьба с ветряными мельницами. Бесконечно будет садить чиновников, но ничего, к сожалению, не изменится. Только социальная защита населения даст возможность победить бытовую коррупцию, которая побеждена во многих тех же цивилизованных развитых странах. К сожалению, мы с вами получили очередное правительство. Правительство концепции, правительство планов, правительство цветных презентаций. Это то правительство, которое заявило о том, что оно будет бороться с популизмом и на самом деле стало очередным популистским правительством. Поэтому по моим ощущениям этому правительству нужно уйти в отставку, а его место должны занять те достойные люди, которые будут защищать нас с вами, и в первую очередь социальные.